опираясь на свои традиции, мы помним, кто мы. Мы знаем о своей силе, мы помним о достижениях своих предков. Наши традиции очень красивы. Свадебные традиции стоят того, чтобы с ними познакомиться. Создавая свою свадьбу, молодые заранее начинают к ней готовиться. Невеста делает подарки и на свадьбе вручает каждому гостю. Как после этого может не растаять их сердце? Например, вот таких красивых куколок, которые желают счастья своему владельцу. Это куколка-колокольчик. Если ей позвенеть, то все плохое разлетится, а хорошее установится в их жизни. Сыплется хмель над рекой, хвалится соловей гнездом. Хвалится соловей гнездом, пташки-касатки гнездо хорошо. Пташки-касатки гнездо хорошо, ветром не дует, дождем не сечет. Ветром не дует, дождем не сечет, только печет красным солнышком. Только печет красным солнышком, сыплется хмель над рекой. Сыплется хмель над рекой, хвалится молодец женой. Хвалится молодец женой, братцы, ребята, жена хороша.